Палестинское государство, сообщает газета «Абасис». Выражает жест солидарности испанский парламент, который ёбаный, блядь. И куда поехал-то, блядь? Расстояние жизни. Очень важно, чтобы она принимала участие в готовке. И это такой очень важный аспект. Например, когда она готовит еду, желательно, чтобы еда не подгорала, потому что еще в славянском понимании считалось, что как раз огонь символизирует судьбу, а еда и то, что ты готовишь, это семейная жизнь.
той точке очень задерживает нас. Медленно, тормози, не тормози. Позилование. Погоня в горячей крови. Ёбнутый вообще, Юра, пиздец!